Русавочка. Жила-была русалочка. Она плавала и искала друзей. У нее было много сестр, но сестры ее с ней не глали. Вот русалочка и поплыла искать себе друзей И нашла маленькую улыбку. И она сказала привет. Почти зубами. Но рыбка была настолько быстрая, что прыгнула на берег и быстро-быстро на берегу разогналась. Очень быстро. А русалочка поплыла. Все, и они прибежали обратно в море. смотрели. Корабль. И она подплыла и увидела принца на корабле, у которого не корона была, а футболка корона. А футболка корона. Она подплыла и, и сразу же влюбилась. увидел зато И, и когда там были бенгальские огни, там всякие, и один бенгальский огонь пря прямо и этот бенгальский огонь так, так сделал, так зажгли его, что аж корабль загорелся. на мелкие кусочки, а принц пошел в воду. И в воде усалочка увидела принца. Сначала обрадовалась, что он пришел к ним на дно. И, и пришел к ним на дно. А потом вспомнила, узн... уз... что люди не могут под водой жить. Она схватила его бесплатного принца и положила на берег. принца очень уст, испугалась вышла приказала чтобы его отнесли в какое-то белое здание и русалочка так его любила даже больше чем маму и папу и она и русалочка поплыла чтобы ее не увидели она спряталась за камнем. Намыла Хисяандове э, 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 намыла пеной, а потом и спряталась за большим камнем и смотрела. Никто не подойдет. Недолго она ждала. К морю пришла при, при, карета с принцессой. Принцессу увидела. Какое-то белое здание. Его подняли и сделали ему дыхание. И он пошел, его отвезли в белое здание. Принц, и она его так любила, что говорит, поплыка я к морской ведьме. Она уж посоветует, как быть не человеком. И русалочка пришла. Ведьма сказала я я могу это все помочь но если ты будешь ходить тебе очень будет больно поэтому не боишься ходить нет не боюсь сказала русалочка. тогда сейчас я вернусь я тебе сделаю зелья на приплыви на берег присядь на берег на песок а потом выпьешь зелье и у тебя салочка на берег, села на песок выпила и выпила зелье. И у нее появились ноги. Она встала, посмотрела на нож, на ноги, увидела их, и она, ну, ведьма, прибыла на берег и говорила, ты должна мне заплатить за это. Я хочу у тебя очень красивый голосочек. Я хочу взять этот голосочек. И ты хочешь этим голосочком удивить принца, чтобы он на тебя женился. И я хочу взять твой голосок. Открой ротик. Она открыла, и ведьма вытащила голос. И уплыла. А теперь русалочка... Говорить. Она, прибыл, она пришла к замку принца, и она была такая красивая. И принц, а принц и ведьма, и кусалочка вспомнила, что ведьма сказала, если, при, ты не, если принц тебя не возьмет в жены, ты умрешь русалочку. Он женится на другой, на красавской дочери. На красавской дочери. Вот она пришла к замку, посмотрела самое верхнее окошко и увидела принца. Как он сидит на лавочке и на, на стульчиках пьет чаю со своей женой. Жена была длинноволосая, у нее были длинные разноцветные волосы. И она очень любила попить чай. И вот она сказала, когда допила чай, «А на кем на ком ты хочешь жениться? На мне или на той девушке-русалочке?» Спросила принцесса а принц ответил, что хочет на ней. И самочка увидела этого кошки и поняла, что все, и она не может у него попросить. И она подумала, что все-таки вернется к ней ее голос, потому что она была настолько красивая и добрая, и умная и подумала что к ней все таки вернется его голос что и вот они Потом она прыгнула в море и опять стала русалочкой. И жила она долго и счастливо. Но принц его море нравился. И сестры еще сказали, в море ты русалка, на суше ты человек. Она опять вымернула с моря и увидела, что принц голубя тоже нет. И только посмотрела на белое здание, которое было позади ее. Повернулась она к тому белому зданию и удивилась. А если я стану русалочкой, то я могу стать еще русалкой. И она прыгнула в море и опять стала русалочкой. А потом она поплыла к белому зданию, ведь белое здание это, чтобы прийти это надо было вокруг озера бежать, то есть моря, вокруг моря и она переплыла море и пришла к этому белому зданию, увидела это белое здание и, и, и самого ей надо было очень долго долго идти и наконец-то она пришла к этому белому зданию. Нет, пришла, вывернула и стала опять это стала человеком. И пошла в то белое здание. Но ей было так больно ходить. Ходи. Вот она пришла к этому наконец-то белому зданию и постучала в дверь. Тук-тук-тук. тук тук Дверь открыл принц. Где он там? Дверь открыл принц. И увидел такую красивую девушку. Ну, решил, что его принцесса кусили. принцесса разночек. Девушки, обычные, белые. Говорит, идите куда вам надо. И закрыл дверь. Что? И закрыл дверь. русалочка прыгнула в море. Стала усалочкой. И увидела, что в окошко выглядывает его жена. И говорит, принц, иди сюда. Я увидела настоящую усалку. Принц прибежал и увидел. И сразу же убежал. Говорит, эта русалка это хотела на мне жить. На мне, за меня замуж выходить. Нет, конечно, она никогда не выйдет. Вот. И она... И она... Вообще-то не умела говорить. И она прыгнула, только она... Взяла острый ножик, острый ножик, который, чтобы, чтобы сделать себе красивые волосы, острым ножиком. И взяла краски для волос, взяла свои волосики, только одну прядь оставила. Сделала хвостик себе сзади такое и покрасила волосы или белый, или разноцветный. А... а это а принца-жена осталась без разноцветных волос. Это всего лишь была кваска. русалочка Покрасила волосы. Ой, как не вышло. Русалочка сделала резинку. Взяла из красивых, разноцветных окошек и сделала резиночку. Ты куда смотришь? У меня или в телевизор? Резиночку. Одела на волосы. Вот и русалочка ей на. одела резиночку. Вот. И, при... и поплыла домой. Ничего не делаю. Ну тогда идти погулять. и погуляй. И русалочка вышла. И она влюбилась в принца. И опять. И принц в этот раз. На следующий день женился. И русалочка не умерла. Как в сказке. Не умерла. И, и э, к ней пришел голосочек. А потом она пришла к принцу и сказала, что любит его. Типа же, и вышли замуж они салусали, на русалочке. Вот и сказочке конец послушал